Сейчас мы с вами находимся на площадке самого масштабного события отрасли здравоохранения Украины — Международного медицинского форума. В этом году у нас пятилетие, это юбилейный форум, и параллельно вместе с форумом проходит выставка медицинского туризма Healthcare Travel Expo. Вместе эти два события объединяет 496 участников из 20 стран мира. Площадка чем уникальна, тем, что это не только выставка, а это в первую очередь площадка, где каждый из врачей может повысить свою квалификацию, обменяться опытом. У нас в режиме нон-стоп работает 13 конференц-залов, где на протяжении трех дней работы форма состоится более 50 научно-практических мероприятий. 10 мастер-классов, 5 практических школ. То есть врачи сюда приезжают не только ознакомиться с последними новинками техники, оборудования, инструментария, либо фармпрепаратами, но и также в первую очередь это встретиться со своими коллегами с разных регионов Украины, пообщаться, узнать, что нового, какие инновационные методы диагностики, лечения, либо профилактики тех или иных заболеваний. В первую очередь это врачи-специалисты. То есть к нам приезжают нештатные специалисты Министерства здравоохранения Украины, к нам приезжают директора государственных учреждений Национальной академии меднаук Украины, к нам приезжают очень много представителей частной медицины. И обязательно, конечно же, так как. У нас в Украине сейчас очень активно развивается новое направление медицинский туризм, то оно со своей стороны привлекает и туроператоров, которые впервые себя пробуют в этом направлении, медицинских э, агентов, которые, ну скажем так, только-только первые делают шаги в этом направлении. Поэтому вот такой вот тандем врачей, туризма, все сейчас в общем симбиозе здесь на форуме у нас.